Доброго дня. Доброго дня. Швейцария, ви... чи... Сант Галин. Друкуємо. друкуємо, друкуємо для Збройних сил України. Це такі гарні. Ура! Перемоги нам! Ура! Ви лучші! Оце Боже, да. так! Ти На голову этих укупанти. Mm -hmm. Так что вот такие вот Сейчас, готь. Спасибо, что дождались. Вот. Это э... это? Вот. Вот О, это. Вау! это принтеры. Класс. У нашего друга также есть своя друкарня, не вылышка, на вырубничество. Вот. Вот это вот. Вот это бобины нормальные. Да, филамент. Филамент. Да, да, филамин. да вот. Вот, я этот самый, вот, поедет это все, на борт полетит, вот, У -у -у. благодарность ваших этих, вот, шоколад швейцарский тоже ваши разведчики просили. Круто! Вот, Боже, ваши... ну, мы не нас Класс. вот. я глава швейцарского хаба, друг армии, нас 6 тысяч человек в Европе, вот, Вау. и мы, я напечатал 300 килограмм, а через границу перетащил 4 тонны уже скоро будет, я на немецкий хаб сбрасываю. Извините, mm -hmm. что я не государственная, потому что не, такой, потому... Procent, не хочу мову. по-русски. В таком случае вы можете разговаривать любой. Вот хабы, вот швейцарский хаб, это я. Классно, очень круто. Поэтому такое вот самый. А вы знаете, у вас есть Евгений Вольнов? На жаль, Майор Чернобаев, Ага. Чернобаев? Майор Чернобаев, да. Ну, mm -hmm. звонит россиянам этот самый там. Mm -hmm. э, рассказывает, что. Мы знаем, Дмитрий Апостол. Апостол, да, да, известный, этот самый тоже. Мы не вадимся. Вот. Так что есть у вас такой, такая медийная персона. И вот он, короче, да, может, вы узнаете, сейчас я его сейчас включу, это он мне записал. Силою даною мені Всесвітом призначаю Ілюху зі Швейцарії головним рекрутером в Швейцарському регіоні. Рекрутуй! Будьмо! Меня зовут. Вот, Будьмо, да. Так що вот такі вот эти самые. Вот, потихонечку. Принтер то он недорого стоит. Вот, так что в этот самый... Вот, он там, вот у меня у сына такой. Вот, вот у меня у сына такой, он там что-то 170 что-либо. Ну, это он обвешивал немножко уже, правда? жена У меня жена места а, ривна Да, да, Что ты делаешь, раз, когда. когда ты покупаешь 3D-принтер, ты начинаешь печатать детальки 3 d принтер Очевидно. Да, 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 Цепарь. Вот. И, короче, это... ну, жена, правда, печатать не дает дома, типа, а ты убиваешь людей, как будто они у вас там детские утренники проводят, понимаешь, то есть в этот самый. Вот. И в этот а Вот я печатаю на работе, понемножку там сказать, понимаю, этот самый вот. Так что вот Вот этот Продолжен, вот, кого да, да, я дай. сейчас показывал, друг армия. Набираете друг армия на любом языке. Вот. Друг Если армия, швейцарский, швейцарский, этот. Э, сейчас нажму. Тик... Э, где она тут? меня мальца этот самый. Сейчас. А, блин. Ну, волонтерская движуха денег, она, конечно, не сделает. Надо сразу понимать. Да, да. У нас вот есть тоже такие хабы. Принтеров. Да. Ну, у вас там разные. Вот. Вот этот вот. Этот самый. Да, да. Вот ну, это вот так? Да. Вот, показывай. Да. да, да армия. Все. Да. Вот оно. Вот. И если зайти, будет моя телега, как бы. Вот. Вот швейцарский хам. Круто. Хар. Вы тоже вы великий молодец. Там вот, вот в Швейцарии, вот это, вот это моя, мой этот самый, как бы вот, вот 250 она. Да, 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 немножко... да. Нет, это это моя вот. просто моя страница. Вот. А вот если, если Швейцарию нажать, то вот здесь это мои данные. Хебук, это я где я сейчас mm -hmm. сижу, как бы, вот, я немножко логистику фирмы подключил. Вот, в тихушку, как бы вот они, uh -huh. там, эти ящики таскают, я их перепаковываю и дальше. Репак релейбл, и на Германию дальше. И дальше уже бусиками ваши волонтеры перебрасывают на этот самый. Вот Молодцы. такая вот этот самый. Ну, как катушка, катушка филамента 10 евро, 400 гривен. А это считает такой оккупант. Mm? Uh -huh. вот, то есть, в принципе, yes, и все будет. своими ручками. Главное, это нельзя украсть. Вот, допустим, на эти на пламегасители m М16 винтовки. Вот. Oh. Вот, допустим, вот это вот ГПРС Марк 4, основной противопехотный дрон вооруженных а, сил Украины, 7-дюймовый. Вот, вот эти хвостики, как бы, вот я их напечатал 10 тысяч. Вот мои изделия. Ух. Вот они. Вот. Супер, 10 тысяч вы, вылетов, 3 тысячи долларов, как бы, да. Ну, это тоже, как бы, да. Этот самый. Да, хороший результат. Вот. Это, мне, это мне казаки прислали. Это этот, Судоплатов, это Руснявый. Ага, вот ага, так что вот он, его, его сбили, как бы у него попали, как бы а, это вот Классный вот, это вот, Так что такие вот эти самые: доучайтесь, друкуйте с нами, друкуйте как мы, друкуйте Можно регистрироваться -то. на том сайте и друг. Да, но только вы когда регистрируетесь, он вас спросит, по идее. Он спрашивает: вы войсковый ветеран, чи вы друкарь? Вот. Ага. Вы говорите, что я друкарь. Потом он говорит, тип принтер, я рекомендую Bamboo App на официальном сайте Bamboo App. Да, я ничего не да, продаю, ничего нет, не покупаю. Да. Очень надежный, вот мои принтеры по 10 тысяч, каждый уже отработал, по 10 тысяч часов, это, mm -hmm. блин, два с половиной года где-то печати. 10, вот 10, они как бы, да, они практически не этот самый, не, никакого ремонта не требовали, просто их так маслечком слегка там подмазываешь, как сказано. Да, сервисное Сервис, немножко сервисное, вот и все, и он, я в принципе, что я... На этот самый, с утра пришел, ранкова кава, как Стерненко говорит, да, задонатил до русарис конечно. А, вот, потом сбросил, сбросил этот, вот это у него, этот самый, да, сбросил эти брусовый. вырубы, да, положил новый, новую катушку и пошел. Вот у меня вот у нас сейчас противопехотные мины, вот ящичек. Вот, а, ну, а, вот, а, вы вот это вот, вы вот, вот это вот знаете, наверное, это вы знаете, эту погонь. Вот, на самом деле это лепесток, который Dragon Tooth, это БУ-43 на самом деле, это они у пиндосов сделали, mm -hmm. но это ладно, это, это и американская разработка, Рустя украл ее просто из-за Вот, а вот наши, вот наши, вот это ваши эти казаки сделали, вот, довольно сложное изделия, вот мы такие сейчас печатаем, КРУ-1, если вы увидите, не надо такой наступать или к нему подходить, вот, вот как бы здесь взрывчатое вещество, здесь ЧК, здесь взрыватель, этот, этот самый, okay. байок. Есть пружина, и тут Вперед. цвях, я знаю, это украинское слово. Это Просто наступить, и все, и пиздец. Вот, я сейчас покажу. Оп, выскочила. Ага. Чека, выскочила. боек делает вот так. Бах. Вот. Да. И все, и... и, на, знаешь, и да, ну вот они, сейчас я покажу. Что оно немножко только у меня странно тут запустилось. Мне, я, честно говоря, прошопал... Про а, ну вот, допустим, это вот... Ваши собирают Божаю на вылет. Здравия, шановное Баб... Сегодня мы поговорим про такую мину, как крыло. На земной... Не разлетелось. А -а -а. Вот, он, вот он их собрал. И все это на баба яга а -а -а -а. У нас тут их 9 Вау. и 9, 18. А -а -а. Вот это вот они пошли миновать. Это то, что я Фиксуемся. печатал. Это. Они у нас это, ну, не я просто да, ну, это баба яга. Стяжку, та, что у нас. Чеки, что спереди, что сзади. А вот тестирование, например. А в нас видно флажок, что мы из Украины, чи у нас... Ой, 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 блядь! Да, а вот еще <свят> один. Сейчас, тест номер два. Вот, ботинку. Динамический. Вот он, вот изделие выруб, ну уже стареженные, если да. у меня не пустые, пример. Вот. сверху ботинок с кирпичом. 5 килограмм усилия. Бросай. Так. Ой, вот он, получилось. Вперед, ты с ней, блядь. Да, понимаешь как? Путин же, вот смотри, вот что ботинка общем... Вот, да. вот. Видишь? Так. Сейчас. Вот. Ничего. Вот, понимаешь как я? показываю, потому что тут очень много они под, э, они под э, левым флагом э, ставят украинский ВПН и типа выходят тут, блин, рассказывать типа, а -а -а -а. гармонию. Вот, я, короче, когда натыкаюсь, там туда-сюда начинают они. Тут же как получилось? Путин сказал, хуйло, что там, где на... российского солдата, там э, там Россия. Это он у Гитлера, у Геринга, вернее, спиздил, но это ладно. Вот. Так вот, у меня... Так, пардон. Я русский. Говорю, что ноги русских солдат, сейчас у меня тут есть. Вот они, многие русских, русских солдат могут выглядеть вот так. И это не факт, что Россия туда теперь придет. Ой, ну, смачно. И дальше, короче, да, вот. Так что такое дело. Вам скорейшей перемоги, Долучайтесь да до друг армии. Главное, что украсть это нельзя, как никакой не. коррупции. Вот, працюем до перемоги. в Украине.